Це техніка, в яку якщо почуєш, що по тобі робота копай яму. Техніка страшна, громка. Ну, Зато вони її бояться. Якщо б ще тут тисяча патронів була, взагалі було б хорошо. Можна так зажимати і так тільки дивитися, де вони там. Якщо б їх ще там багато так стояло, маршам і то взагалі було б добре. Працював на півтора. Ну да, полтора 2 км. Если на позиции, яку надо там обрабатывать, то это, конечно, одной пудой можно косить и дерево коса. Это ПК, он намного легче, тут можно и одному справляться. А если на браунинге, то там надо два человека. <реклама> И автомат разбирается вытягивается пружинка вот так вот, вот так. дают координат дают ориентир и команду работать и начинаем насыпать ну круто круто даже вот на полигоне когда стреляешь тоже адреналин, хотя это Наполеоне. <laughs> ну и огонь. По адреналину покемон. Чем? Ну его надо в руках же держать. Тут что, зажал кнопочку и работаешь. А то проезжал, отдачу чувствуешь и патроны бишь. А лучше, если Кремль снесу. Все вообще было хорошо. С кулемета? Боюсь, не до страны. Что-то такое. Посерьезнее.